Смерть. Он очень быстро в бою очень опытен. Имеет два серпа. Умеет создавать огонь и иллюзии. Имеет бессмертие. Но ему было больно от ударов кота в сапогах. Кай же намного сильнее кота. Он может наносить очень сильные удары по смерти. Обладает всем множеством персонажей. Тоже имеет бессмертие в мире живых. Умеет призывать нефромби. Есть два сильных клинка. По ходу боя я думаю, Кай просто своими клинками будет наносить сильный урон смерти, пока он не сдастся сегодня я поясню, чему смерть. Увей, Билл Сайфер, Панда Канфу, увей. Ну, я взял российский видео, потому что такая украинского не мая на YouTube. Скорее всего это просто период жизни. А так он особо не мощный. Ни. Она с Вот именно смерть сильнее, чем у всех персонажей Dreamworks. Вин. Не товарищик и не может победить. Я таких если я бокхэт и бьет шифры. не это правда, мои любимые, Украина и Днепро. Такой, я расскажу. Кому-то многие ну, думают, что Кай можно забрать энергию ты, но ця смерть, ее нету. И это другая вселенная, и даже если одна вселенная, смерть, не... это смерть, и они от живых и Тёху. Смерть может забирать души, а кайца душа. Так что смерть просто возьмет и заберет Кая. Так, уже например, прокот и возьмем Пуфса, он в сильнейшей форме. И что он делает смерти? Эта штука нас работает, яков поглощает. Ну, видно, чего он не сделает, понимаете? У меня есть доказательства. Вин прошел от барьера бессмертия, который всех погубил бы. Если б, ух, попрошел, бы он прошел, то вот бы бег уже. Но смерти не. Смерть, смерть финальной битвы сражался не в полную силу. Понимаете, что смерть просто подался. Он допустил процесс судьбы. Какой робов кота в сапогах? Успешный. І у нас є теорія, що у кота в сапогах є 10 життя. Смерть хоч решил з ним пограти спочатку і вбити, а потім вирішив його поставити на путь в житті. Останній житні. Ну, побачення моїх любі друзі, слава Україні, громадян слава. Я російська казав, вибачте.